Одеяло убежало, улетела простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка в печку. Я за книжку, да бежать и в припрыжку под кровать. Я хочу напиться чаю, к самовару подбегаю, но пузатый от меня убежал, как от огня. Что такое? Что случилось? Отчего же все кругом завертелось, закружилось и помчалось колесом? Утюги за сапогами, сапоги за пирогами, пироги за утюгами, кочага за кушаком. Все вертится и кружится, и несется кувырком. Вдруг из маминой спальни кривоногий и хромой выбегает умывальник и качает головой. Ах ты гадкий, ах ты грязный, неумытый поросенок! Ты чернее трубочиста, полюбуйся на себя. У тебя на шее вакса, у тебя под носом клякса, у тебя такие руки, что сбежали даже брюки убежали от тебя. Рано утром на рассвете умываются мышата, и котята, и утята, и жучки, и паучки. Ты один не умывался, и грязнули остался, и сбежали от грязнули чулки и башмаки. Я... Великий умывальник, знаменитый мой Дадыр, умывальников начальник и мочальник, и мочалок командир. Если топну я ногою, позову моих солдат, в эту комнату толпой умывальники влетят и залают, и завоют, и ногами застучат, и тебе головомойку неумытому дадут, прямо в мойку с головой окунут. Он ударил в медный таз и вскричал «Карабарас!». И сейчас же щетки затрещали, как трещотки. И давай меня тереть, приговаривать. Мой трубочиста, чисто. Будет трубочист, чист. Тут и мыло подскочило, и вцепилось в волоса. И юлило, и мылило, и кусало, как оса. А от бешеной мочалки я помчался, как от палки. А она за мной, по садовой, по сеной. Я к Таврическому саду перепрыгнул через ограду. А она за мной мчится и кусает, как волчица. Вдруг навстречу мой хороший, мой любимый крокодил. Он с Татошей и Кокошей по аллее проходил. И мочалку словно галку проглотил. А потом, как зарычит на меня, «Уходи-ка ты домой», — говорит, «Да лицо свое умой», — говорит, «А не то, как налечу», — говорит, «Растопчу и проглочу», — говорит. Как пустился я по улице бежать, прибежал я к умывальнику опять, мыло, умывался без конца, смыл ваксу и чернила с неумытого лица. И сейчас же брюки так и прыгнули мне в руки, а за ними пирожок, ну-ка съешь меня, дружок, а за ним бутерброд подскочила прямо в рот. Вот и книжка воротилась и тетрадь, и грамматика пустилась арифметикой плясать. Тут великий умывальник, знаменитый мой Дадыр, умывальников начальник и мочалок командир, подбежал ко мне, танцуя и целуя, говорил, вот теперь тебя люблю я. Вот теперь тебя хвалю я. Наконец-то ты, грязнуля, мой Дадыру угодил. Надо умываться по утрам и вечерам. И нечистым трубочисто стыд и стран. Да, да здравствует мыло душистое, и полотенце пушистое, и зубной порошок, и густой гребешок. Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться в ушате, в корыте, в лохане, в реке, в ручейке, в океане, и в ванне, и в бане, везде и всегда. Вечная слава воде!